Казалось бы, обычная ситуация. Вы подходите ночью к холодильнику, сзади к вам подходит гопник и начинает бычить. Что делать? У меня на этот случай всегда в холодильнике лежат нунчаки, меч, пистолет и, конечно же, перцовый баллончик. Но, будем честны, у вас, скорее всего, этого нет. Что делать в таком случае? Очень жаль, если вы попали в такую ситуацию, но тем не менее, вам остается лишь одно. Быстро закрыть дверь и хуярить его!